вообще просто. Вот сколько-то пробрался. Средняя мощность 64. Теперь придется обратно. Низкая частота пульса 115. В обычных кроссовках, как трейловые. По снегу, в принципе, спускаться можно. Я думаю, если упасть, то очень важно, ну я могу ошибаться, надо почитать. Я думаю, важно перевернуться на живот, тогда тормозить вот так ногами и руками максимально через палки, если получится, стараться упираться в снег. Блин, очень жаль, но к гроту, который возле Пшехосу, сегодня подняться не смог. Сыпуха вообще такая, все сыпется, сыпется. Это отсюда кажется, да, фигня? Процент частоты пульса 47. Только туда поднимаюсь и понимаю, что вообще не фигня. Сегодня весь день куда-то карабкаюсь. Вот такая расщелина. Большой плюс. Средняя мощность 62. Но как тают ледники, я, конечно, в шоке. Снег тает в огромном количестве. Раньше он однозначно так не таял, как сейчас. Это, конечно, жесть. Погода, климат точно меняется, вне всяких сомнений. Вот здесь уклон более-менее терпимый, а здесь гора имеет вот такое очертание, то есть уклон чуть больше 45 градусов. И вот интересно попробовать, смогу ли по нему спуститься. Даже если сорвусь, ну, метров 50 вниз проеду, там остановлюсь. Не думаю, что можно себе тут что-то сломать. Вот здесь более-менее комфортно спускаться. А вот здесь, конечно, ну, надо пробовать. Нужны две руки. В принципе, либо чисто вниз, но я предпочитаю под небольшим наклоном, когда угол спуска можно немного минимизировать. За счет этого вроде бы сцепление лучше со снегом. Вот такие трейловые кроссовочки китайцы, в принципе, держат неплохо. Не исключено, что там внутри вход в пещеру. Ну, кто тут будет лазить? Раскопать надо, чтобы пролезть. Вот. Дождевая вода все это дело вымывает.